Мы находимся в Усатово под Одессой. Мы устанавливаем солнечную станцию на 30 киловатт для продажи электроэнергии по зеленому тарифу. Клиент увидел нашу рекламу, позвонил нам, мы его проконсультировали, встретились в офисе, затем было много переговоров, и вот сейчас мы уже в работе. Зеленый тариф это специальный тариф, по которому государство покупает электричество, произведенное из альтернативных источников. Когда мы оформляем зеленый тариф, мы подаем справку о наличии счета. И вот на этот счет обычный банковский счет, государство ежемесячно производит выплату. То есть вам ничего не нужно делать, ждете, получаете деньги на свой банковский счет. Контакты герметичные. Здесь есть уплотнительная резинка, поэтому никаких э, дополнительных элементов, клемных коробок не нужно. Защелкнули и все. Мощность электростанции 30 кВт, по фотомодулям это 33 кВт и стоит инвертор на 30 кВт, соответственно. Вот такая станция по нашим подсчетам минимальным будет зарабатывать в год 4600 долларов, ее окупаемость примерно 4 года будет. Мы даем гарантию 2 года на монтаж, на то, что мы делаем. Производитель дает гарантию 5 лет, это на инвертор, это оборудование, которое преобразовывает электричество в переменный ток. Вот, и идет гарантия 12 лет на фотомодуле. Мы понимаем, что для клиентов большая проблема и боль, взаимодействие с государственными органами, поэтому мы взяли на себя полностью всю процедуру. То есть клиенту что нужно, просто оформить доверенность. Дальше он получает в руки договор зеленого тарифа. На этом все его проблемы решены и закончены.